военных на передовой вакцинируют от гриппа, грозит ли эпидемия и чем еще повышают иммунитет. Километры бездорожья. Из-за разбитой дороги жители Волынского села отрезаны от цивилизации. Перевозчики отказываются возить людей. Гроб, венки и траурная музыка в рупине похоронили Альху. Для чего устроили акцию и из-за чего произошла драка? Ковер с оленями, пылесос, ракета и духи «Красная Москва» для рожденных в СССР. Ностальгия новому поколению – диковинка. В Запорожье появился музей советского быта. Смотрите прямо сейчас. Суббота, 12 декабря. Информационный итог дня подводят журналисты событий в студии Елена Кот. Здравствуйте. Сегодня в районе Новотроицкого боевики из танка в течение двух часов обстреливали позиции украинской армии. Всего за последние сутки зафиксировано полсотни атак, сообщает штаб АТО. Неспокойно было в районе Донецкого аэропорта и в Песках. Там один военный погиб и двое получили ранения. Под обстрелами также оказались опытная Авдеевка. Огонь боевики вели из стрелкового оружия, крупнокалиберных пулеметов и гранатометов. Позиції наших військ в районі Красногорівки прицільно було обстріляно ворожим снайпером та з гранатомету. Також застосувавши автоматичний станковий гранатомет, бандити намагались поцілити українських воїнів у Широкиному зі стрілецькою зброєю крупнокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. Бандити неприцільно били в районі населених пунктів Луганське, Зайцеве, Майорськ, Світлодарськ та Миронівський, що на Артемівському напрямку. передовой на прививку украинских армейцев на Донбассе вакцинируют от гриппа. Ведь с наступлением холодов военные все чаще болеют. Как спасаются от инфекции в полевых условиях, знает Ирина Шинкаренко. Подышите мне, пожалуйста, открытым том на всю грудь. Разведчику Роману в военном госпитале придется пролежать неделю. Попал сюда с 40-градусной температурой и бронхитом. А начиналось все с обычной простуды. Всю болезнь просто как бы провел на ногах, а потом уже просто организм не выдержал. Так поступает большинство военных, а погода способствует такому количеству простудных заболеваний. Дыши с снегом, э, если это окопы, то это постоянно мокрые Здесь ноги. Процент хвореющих на ну, достаточно досить великий. Медики опасаются вспышки гриппа среди военных в январе. Поэтому для профилактики армейцев решили вакцинировать. Прививки делают добровольно в полевых медпунктах недалеко от передовой. Желающих сделать прививку от гриппа в 93-й бригаде более чем достаточно. В коридоре даже выстроилась очередь. Военные шутят, врачей боятся больше, чем противника. Но ради дела готовы потерпеть. Про всякий падок чтобы поддерживать свою боевую способность. Уколы в боитесь, кожа нет? Я каждый Повышать иммунитет военные пытаются и народными средствами. В этом помогают повара и волонтеры. Была сушка, мы сварили компотику хлопцам. Все, как мои быть. Есть варенье такое, вот бывает, что, знаете, от гриппа есть, там, с малины привозят, там, честный. чесник. А вот лекарства от простуды и гриппа бойцы часто покупают сами, чтобы всегда были под рукой. Ведь в индивидуальных аптечках они не предусмотрены, а в медпунктах есть не всегда. Из Донецкой области Ирина Шенкаренко, Руслан Кузьгов. События. Канал Украина. Украина призвала Организацию Объединенных Наций развернуть миротворческую миссию на Донбассе. С инициативой на заседании Совбеза выступил глава украинского МИДа Павел Калинкин. А представитель США Саманта Пауэр призвала допустить ОБСЕ на все без исключения оккупированные территории, в том числе и на украинско-российскую границу. Встречу подытожил заместитель генерального секретаря ООН Иван Шиманович, который, несмотря на недовольство российского посланника, рассказал о нарушениях прав человека на, непод на неподконтрольных Киеву территориях. Речь идет об убийствах, пытках, незаконных задержаниях граждан и принудительном труде. Местные жители остаются без защиты их прав, и никто не несет ответственности за это нарушение. Российский посланник не хотел, чтобы отчитывался высокий представитель по правам человека. Но мы знаем, что за этим кроется желание скрыть от Совета неудобные факты. Мы этого не допустим. Гроб, венки и траурная музыка. В Ирпене под Киевом хоронили лес. Десятки активистов вышли на акцию протеста против варварской вырубки краснокнижной черной ольхи. Недавно местный застройщик срубил здесь полтысячи деревьев. Акция не обошлась без драки. Репортаж Юрия Гулы. Галине Константиновне 70. Со слезами на глазах она вспоминает, как еще ребенком высаживала здесь ольху. Я садила, була малою, в первый класс ходила, эти маленькие ольхочки такие, коняшку Юра рынке робили, и мы садили, маленькая, нам ну, не дали 5 рублей за то, что я садила, а они, сволочи, что сделали? Варвари! Теперь вместо деревьев – стройка. Активисты пришли требовать прекращения вырубки уже в седьмой раз. И теперь не с пустыми руками принесли символический гроб с ветками ольхи внутри. Но нашлись те, кому акция не понравилась. Вход пошли кулаки. Пишут, свежий воздух, тут да, там белочки в буче, здесь такой воздух, что Карпаты отдыхают. Как это можно вообще писать, когда на месте того, что должно обеспечивать эту экологию, срезают лес, который входит в красную, в красную книгу эти деревья. Местные уверены, стройка незаконна. Никто из представителей фирмы к протестующим не вышел. Тогда траурная церемония по центральной дороге отправилась к горсовету. Но и оттуда они ушли ни с чем. В субботу мэр не работает. Активисты оставили ему послание, гроб и похоронные венки. Надеются, что власти прекратят вырубку ольхового леса. Юрий Гула, Константин Слюсарь. События. Канал Украина. Киеве проводили в последний путь бойца спецподразделения «Альфа». Андрей Кузьменко погиб 10 декабря во время задержания диверсантов в столице. Смертельное ранение получил, спасая семилетнего сына преступника. На похороны Кузьменко пришли сотни людей, коллеги, друзья, родные и просто незнакомые люди. В СБУ сообщили, боец награжден орденом Богдана Хмельницкого третьей степени за выдающие заслуги перед государством посмертно. Введение зоны свободной торговли с ЕС может компенсировать потери украинской экономики от закрытия российских рынков, заявил на сегодняшнем форуме депутатов местных советов от БВП Петр Порошенко. Президент заверил, страна не вернется в условия политического шантажа и пообещал создать условия для перестройки отечественной промышленности. А из Брюсселя президент Украины в ближайшее время ждет сразу двух положительных решений о предоставлении Украине безвизового режима и продлении санкций против России это будет потужним и дієвим инструментом. Примусить Россию выполнить и имплементировать все без выключения пункты Минских договоренностей. Парламентская коалиция не планирует менять премьер-министра. Об этом заявил глава фракции партии Блок Петра Порошенко в Верховной Раде Юрий Луценко. Он заявил о том, что в отставку могут отправить лишь отдельных министров. Найгершим вариантом Для цілої держави був би варіант, котрий часто підкидують безвідповідальні політики: зняти прем'єра і не обрати нового. Це найгірший варіант розвитку країни. Це означає, що, в нас не бу... що Кабінет міністрів залишиться без прем'єра, парламент залишиться без коаліції, країна залишиться без бюджету, без наступного майже 4-мільярдного траншу Міжнародного валютного фонду. мы не дамо кинутый Каину у хаос. О главных политических темах недели поговорим с гостем студии, лидером радикальной партии Олегом Лешко. Олег Валерьевич, здравствуйте. Доброго вечера. В четверг правительство утвердило проект налогового кодекса и бюджета. Вы резко раскритиковали документы. У вас есть идеи получше? Ми вважаємо, що той варіант податкового кодексу, який надається для затвердження Верховній Раді, він категорично протирічить інтересам власної економіки. Податки треба навпаки знижувати. Уряд пропонує піднімати податки. Який же інвестор сюди прийде, де будуть робочі місця? Не буде ні промисловості, ні виробництва, ні робочих місць. якщо знижувати податки? Уряд влада пропонує парламентська більшість, залишити податок на пенсії. Залишити податок на депозити, підняти податок на фонд заробітної плати, цілий ряд інших податків. Ми навпаки, пропонуємо. Ми зареєстрували в парламенті альтернативний законопроект. Там понад 100 депутатів підписались, у тому числі депутати від радикальної партії. Де ми пропонуємо радикальне зниження податків у першу чергу на фонд заробітної плати. Уряд каже про те, що зниження податків ми пропонуємо максимум 15% на єдиний соціальний внесок уряд каже, що зниження податків призведе до дірки в бюджеті. А ми вважаємо, що навпаки, 400 мільярдів гривень сьогодні заробітної плати перебуває в тіні. За рахунок зниження податків, ми збільшуємо базу оподаткування і навпаки отримаємо більше доходів до державного бюджету. А найголовніше людям будуть перестануть платити зарплату в конвертах, бо сьогодні через високу. Оподаткування заработной плати люди отримують зарплати в конвертах. Наслідок цього немає пенсії, немає соціальних стандартів, немає гарантованих законом пільг. Все ж в правительстве настаивают, что що бюджет сбалансирован і согласован з МВФ. Якщо не буде таким Україні, не дадуть деньги. Ви прекрасно знаєте, що без внешних заимствований Україні не расплатиться з долгами, страна вже була на грані дефолта. Я катерично сім не згоден, коли нам кажуть, що ми маємо узгоджувати бюджет із міжнародним валютним фондом. Я вважаю, в першу чергу бюджет має відповідати інтересам країни. Її головний сьогодні інтерес країни це промислове виробництво, це рост робочих місць, коли уряд стави пріоритетами, приватизація. Гральний бізнес, бурштиновий бізнес. Я вважаю, що в пріоритеті має бути скільки робочих місць створено, скільки людей отримали роботу, наскільки підвищили зарплати і пенсії. Я вважаю, що ключові пріоритети бюджету мають бути чотири. Наша політична сила так вважає. Це освіта, це медицина. Бо знаєте, як в народі кажуть, коли ти больний дурний, ти нікому не треба. Тому ключове це освіта, медицина, це робочі місця і оборона і безпека. А це чотири напрямки, куди маємо спрямовувати кошти. Що? До того що не дадуть кредитів, треба е, закрити офшорні схеми, треба припинити займатися корупцією, якою сьогодні займається влада, і тоді не треба ходити за кредитами міжнародного валютного фонду, самі зароблятимемо. А що пропонує влада? Знищити малий і середній бізнес, ліквідувавши спеціальну систему оподаткування, забрати спецрежим оподаткування у селян, тобто добити тих. ПДВ не повертають великим промисловим підприємствам, які заплатили ПДВ, де працюють тисячні колективи. Їм не повертають ПДВ. Навпаки, треба сьогодні в пріоритет ставити підтримку вітчизняної промисловості, вугільної галузі, енергетиків, сільського господарства, те, що годує країну ну, тим не мене, соціальних урізані анонсировано не було, напроти заплановано навіть повышення соціальних стандартів, причому з учетом інфляції. Вас це теж не устраює? На 12% да. у бюджеті наступного року передбачено підвищення заробітних плати прогнозується. Інфляція в цьому році 40%. Наступного року, я думаю, вона буде така сама. Тому насправді вона не покриватиме підвищення зарплати пенсій, не покриватиме інфляцію. Крім того, сьогодні мінімальна заробітна плата 1300 гривень. Підняли на 12% це на 150 гривень. А ціни, а тарифи. Люди заходять зубами, клацають, коли в магазинах і в Оптеках бачить ціни на ліки, на продукти харчування. Як у музеї вже ходять, подивились, і тут же інфаркт отримали від тих цін. Тому треба радикально підвищувати зарплати і пенсії, радикально, а не на копійки. Очевидно, у вас є план по спасенню України, і ви збираєтесь формірувати нову коаліцію. А хто буде вашими партнерами? Від штековта понадобиться ні немало. 226 голосів. Треба для того, щоб сформувати коаліцію. Ми бачимо, нинішня коаліція не діє. Ми пропонуємо всім депутатам, які ставлять в, в, в главу угла. Відновлення національної економіки, захист країни, створення робочих місць, створювати цю коаліцію. Це може бути фракції різні самопомочі, батьківщини, народний фронт, БПП групи. Позафракційні да. позафракційні. Понятно. Тобто, всі Но... ті, хто бачить, що треба міняти радикально той курс, який проводить ну, і За праті з БПП і з народним фронтом вийшли із коаліції. Це правда, і ми вийшли, бо тієї коаліції немає. Ми пропонуємо створити нову коаліцію. І Головне це не зміна прізвищ прем'єрів чи міністрів. Це головне це зміна програми, радикальна зміна економічної програми, ставку на власне виробництво, на робочі місця, на підвищення рівня життя людей, а не на ходіння з простягнутою рукою за кредитами. Спасибо. На вопросы Спасибо. события отвечал лидер радикальной партии Олег Лешко. Продолжаем выпуск. Российский олигарх Константин Григоришин намерен возглавить администрацию президента Украины. Об этом говорится в журналистском расследовании изданий Forbes. Продолжая активно заниматься бизнесом, Григоришин в начале октября покинул территорию Украины из-за громких коррупционных скандалов, отмечает издание. Константин Григоришин – гражданин России. Бизнес в Украине начал во время премьерства Павла Лазаренко политике долгое время был партнером коммунистической партии. В 2005-м стал широко известен из-за корпоративного конфликта вокруг акций футбольного клуба «Динамо Киев». В 2008-м СБУ запретила ему въезд в страну из-за противоправной деятельности связанные с организацией ряда рейдерских захватов стратегически важных государственных предприятий в энергетической сфере. Впоследствии это решение было отменено в судах. В данный момент Григоришин в центре расследования, связанного с Укрэнерго, генеральный директор которого был назначен по его рекомендации. В Киеве дотла сгорел ресторан на воде. Трехэтажный деревянный комплекс в гидропарке загорелся накануне около 8 вечера. Пламя быстро охватило крышу ресторана. Пожарным пришлось Вытаскивать из огня четыре газовых баллона, которые могли взорваться и разрушить еще и соседние строения. Гасили ресторан два часа. Из берега, из воды никто из людей не пострадал. Причины пожара выясняют следователи. Остаться без дома и не отчаяться. Переселенцы в Сватово пытаются забыть ужасы войны и жить дальше. Люди вынуждены скитаться в поисках жилья. Социальных выплат не хватает. Как выживают и кто помогает людям прокормить их семьи, расскажет Виктория Чистюхина. Там было очень страшно. Там много людей погибло. Погиб наш очень хороший друг. Переселенка из Попасной Оксана Любаря плакивает погибшего друга и потерянную во время войны в родном городе жизнь. До сих пор перед глазами ужасные картины города под огнем и того, как люди на остановках транспорта не дождались автобуса. Которые люди стояли, там это, людям есть такое, что одной там женщине голову оторвало. Мужчине пополам голову оторвало. А дети уже никогда не увидят своих домашних любимцев. Малыш умер. Сейчас скуки он умер. Дину убили. Год назад семья Плыслюбарь убегала от обстрелов. Приют нашли в 100 километрах в Сватово. Этот дом многодетная семья с четырьмя детьми арендует. Здесь нет санузла и водопровода. Вот тут вода отдает тухлыми яйцами. Ну, она, эта вода поступает, я думаю, может, с речи. Чтобы не отравить детей, воду Оксане приходится кипятить. Настенька, где дядя Настенька? На приобретение чистой воды денег хватает только для самой маленькой восьмимесячной Насти. Мало средств и на продукты. Семья оплачивает коммунальные услуги, аренду дома. На еду остается только 500 гривен. Нам не хватает на продукты питания. Молоко у меня детки любят. Своя была корова, хорошо было. А сейчас мы молоко покупаем. 25 рублей банка молока. У меня любят кашу. Четверть банки молока на подоконнике берегу для двухлетнего Ванюши. Мальчик его постоянно просит, но часто дать ребенку нечего. Чтобы сэкономить, переселенцы топят дровами, держат гусей. Сегодня таким, как плыс Любарь, как никогда, крайне необходима поддержка. Оксана говорит, помощь Рената Ахметова спасает семью от голода. Это продукты и детское питание. Там есть мука, можно детям пирожки напечь, можно хлеб испечь можно пельмени сделать. Если бы не фонд Рината Ахметова, люди бы, наверное, с голоду поумирали. Это тот человек, который помогает людям выжить. Я тоже делаю смесь. Кипячу воду, наливаю в бутылочку столько, сколько надо грамм, сцеплю все ложек в бутылочку, размешиваю и остужаю. Гуманитарный штаб Рината Ахметова помогает переселенцам уже больше года. С тех пор, как в мае 2014 года из Донбасса начали массово уезжать люди. За это время волонтеры штаба раздали более 5 миллионов 700 тысяч наборов выживания по обе стороны линии соприкосновения. Переселенцы, конечно, всегда были и будут в фокусе внимания гуманитарного штаба, как люди, которые бежали от войны и нашли себе временное пристанище в мирных городах. 10 265 продуктовых наборов были выданы за год работы гуманитарного штаба в Сватово. Это практически обеспечение половины жителей до военного количества жителей этого небольшого города. Мечты сбываются. Именно в это верят дети. Например, желание Ульяны под Новый год вернуться домой и уже больше никогда не слышать слово «война». Ну, я очень хочу домой, всегда скучаю. Виктория Чистюхина, Владимир Конопля, Константин Слюсарь. События. Канал Украина. Сватова – один из немногих городов Луганской области, который считался мирным до взрыва на складах с боеприпасами. Но сегодня город так и не восстановили. Переселенцы пережили ужас войны дважды и даже спустя год не могут отойти от шока. Когда в Сватово станет действительно безопасно, как выживают мирные жители и кто помогает им спастись от голода. Эксклюзивный репортаж из Сватова смотрите завтра События в событиях в 19.00. Я снял когда рядом с тобой люди, которым ты не можешь помочь, и ты видишь, что ну, это очень страшно. При прожиточном минимум в 1330 гривен, как прожить людям, когда дороговизна лекарств. В таком положении нам очень сложно. Ты бывало, дети просят картошки жареные, у меня слезы на глазах. Ну как, я могу ребенку сказать, что у меня нет одна болезнь на двоих. Маме и сыну, которые переселились с Донбасса, поставили одинаковый страшный диагноз – рак. Теперь они вынуждены бороться не только с обстоятельствами, а и с заболеванием. Но семья не сдается. Что и кто помогает не терять надежды, знает Наталья Заморская. Вот смотри, маленький какой. Полгодика всего бабушка нянчила, с рук не спускала тебя. Богдану Алены долгожданный сын. Всем, что он делает, мама восхищается. Эта картина срисовывал с картины, которая висела у бабушки дома. Ради Богдана Алена готова даже здоровье отдать, но его нет. Страшный диагноз – рак. Маме с сыном поставили практически одновременно. Случайно. Когда началась война, они из Донецкой области переехали в Киев. А тут повели в больницу бабушку и заодно решили провериться. Сделала УЗИ щитовидной железы, и вот это все обнаружилось. Как бы то, что его не нашли раньше, это только потому, что раньше не пошла и не обследовалась. Алюни удалили щитовидку. Из-за этого начал прогрессировать сахарный диабет. У Богдана обнаружили лимфому Беркета четвертой стадии. Огромная опухоль перекрыла проход в толстом кишечнике. Да, бывает, лежу в постели, когда только начинал, ну, тогда, когда только обнаружили болезнь, очень бурчал живот. И клепа приходила, ложилась, мурчала, руки облизывала. Коты сто процентов чувствуют. Опухоль удалили и Богдану, но рак не отступил. Теперь обнаружили новообразование на лимфоузлах. Спасти парня может дорогостоящая химиотерапия. В Израиле нам озвучили сумму на лечение 250-300 тысяч долларов. Врачи говорят, затягивать нельзя. Клітини лімфоми Беркіта – дуже агресивні клітини і можуть дуже швидко розповсюджуватися по всьому організму. Це можуть бути статеві органи, це може бути щитовидна залоза, легені, кишечник, головний мозок, спинний мозок. Тому дуже важливо одразу розпочати хіміотерапію, щоб знищити ці клітини. Собірать гроші на спасіння Богдана допомагають друзі і знакомі Нагрупники з технікума. собрали денежку, передали... Семья продала все, что было. Из дома технику, машину. К сожалению, квартира в зоне Ато, поэтому она не пользуется спросом. Ну, просим людей. У них осталось лишь авто и холодильник в съемной квартире. Но они не сетуют на судьбу и оба верят, будут здоровы. Расстраиваться не надо, нужно, ну, жить дальше, радоваться жизни и бороться с этой болезнью, потому что можно ее победить. Наталья Замурская, Богдан Стрелец, Виктор Шевченко, События, Канал Украина. Сплошная полоса препятствий, ямы, лужи, грязь. Такая дорога соединяет приграничное село Гута на Волыне с ближайшим городом. До райцентра каких-то 10 километров, но перевозчики отказываются ездить по маршруту и разбивать свои автобусы. Репортаж событий. Село Гута – приграничная территория. Слева Польша, справа Беларусь. До райцентра Ратна всего 10 километров. Только о 7.10 ранку мы выезжаем и в час 10 мы с, Ратна, с районного центра можем Від'їхати Это весь маршрут, который мы имеем. Відрізались геть от цивилизации, забули нас. А я гадаю, что у нас все-таки перспективные. И, как кажуть, я уже казала, и Белоруссия у нас рядом, и недалеко от нас сидит. Причина под ногами: на отрезке в 10 километров ям больше, чем ровного асфальта. В гуте живут 2000 селян, но возить их отказались уже три компании, сетуют дорого постоянно ремонтировать ходовую. Каже, водій відправляє в путь, ресори взяти не позабути. А, а що ці перевізники? Наш перевізник виконує є, Ми їздимо. А ті, чого не відказується, я не знаю. Там же тендер лежить з Нового року, ніхто не хоче їхати. Получается, что единственный перевозчик, который предоставляет транспортные услуги людям, фактически монополист, поэтому и график зависит исключительно от пожеланий водителя Анатолия. Вечера и выходные он предпочитает проводить дома, а селяне в это время добираются кто как может зараз холод, вітер, нереально доїхати, тим более, що якщо є маршрутка, то вона деколи і не буває, ця маршрутка, одна єдина, яка їде в день. Саме само хочеться вдома побути з ти виходить, що ти одну только суботу і їдеш мусово їхати в обід в неділю, це дуже погано. В Ратнамской администрации адміністрації розводять руками, помочь не могут, кадров не хватает. У нас э Вже е, півтора року, як немає голови районної державної адміністрації, і тому е, для того, щоб займатися організацією пасажирських перевезень на приміських маршрутах, необхідно проводити відповідні конкурси, приймати розпорядження. Тому ця работа с этого боку ну, якби как бы блокується. Селяне взялись решать свою проблему самостоятельно. Составили петицию и направили губернатору Волыни. Просят повлиять на Киев, чтобы там поскорее определились с руководителем района. Ответа пока нет. Из Волынской области Александр Стерничук, Роман Иванский. События канал Украина. Вышитый крестиком Ленин, дефицитный магнитофон, духи Красная Москва и еще тысячи атрибутов эпохи СССР. Запорожские студенты и преподаватели воссоздали быт обычной советской семьи, говорят исключительно в научных целях, в комнате, где остановилось время, побывали корреспонденты событий. Ковер с оленями, эмалированный ночной горшок и авоська с пустыми бутылками. Запорожские студенты называют эти экспонаты музея быта эпохи артефактами. Мы ставим себе за мету показать, в принципе, те, возможно, побутовые сложности, с которыми стыкались, показать ту пляшку молочную чеки яку которую нужно было вымыть и сдать, потому что она стоила сам музей воссоздает комнату рядовой советской семьи. Мебель той эпохи, посуду и весь декор собирали студенты и преподаватели университета. Искали по кладовкам и чердакам. У нас есть телевизоры, у нас есть другая техника. Прекрасы советской добы и с индивидуальными, с ворушливыми историями. Вот сейчас можем показать, да, я попрошу девчат достать. У нас есть прекрасы, например... «45-го року принесла наша студентка. Пояснила, що дідусь подарував бабусі 9 травня 45-го року, і вона берегла навіть жодного разу не одягала ось ці сережки. Каждая советская женщина мечтала о флаконе духов «Красная Москва», пописывала журнал «Работница», покупала детям такие игрушки и была счастлива получить в подарок вот такой вот пылесос. Нынешняя молодежь, мягко говоря, удивляется, для чего в каждой советской квартире хранились тома Маркса и Энгельса. Мы видим, что идеология была присутня. Даже уже презентовали вышивку, на которой вышивали Ленин. То есть для нас нормально, когда вышивает Шевченко, тогда было нормально вышивать Ленина. Пріподавателі говорять, этот советский проект не ностальгический, а исключительно научный. Ідеологічне забарвлення тут нема жодного. Тут є наш погляд в минуле. Причому минуле, яке від нас буквально 25-30-40 років відстає. Багато хто тут з присутніх ще це пам'ятає. Але вже нове покоління, навіть тих ж студентів, з якими ми спілкуємося, вони навіть не розуміють, як це можна було працювати і жити без комп'ютера. Пока атмосфера СССР наслаждаются лишь будущие историки, но вскоре двери комнаты из прошлого распахнут для всех желающих. Из Запорожья Тайма Кови, Олег Притыкин, Сергей Чалый. События, канал Украина. На сегодня все. Такими были главные события субботы. Всего доброго и до встречи в понедельник.